Мне не нравится эта квартира, меня не устраивает состояние ремонта. Вот эта мебель должна стоять по-другому. Ребята, вы забывайте, что у продавца квартиры был свой вкус, у вас свой. Надо смотреть в квартире состояние ее, нет ли в квартире грибов, ее месторасположение, состояние дома. По-любому, если вы берете квартиру для себя, там надо делать косметический ремонт. Дальше, вы захотите спать на старой мебели? Сомневаюсь. Одно дело, если вы берете квартиру с туристической лицензией или на долгосрок. Там вместо вас будут спать квартиранты. Постелили чистенькую простынь, помыли все углы и люди спят. Но для себя обычно мы делаем ремонт. Поэтому я рекомендую сердцем почувствовать, нравится ли вам планировка квартиры, месторасположение квартиры, а на ремонт особого внимания не обращайте. Как-то так.